Приветствую всех, это Александр, небольшая Камбоджа. Сегодня вылетаю в Китай. И ролик будет из Китая. А сейчас у меня завтрак в аэропорту Пномпеня. Вот такой вот сингапурский суп. Да, кстати, кому интересно, я лечу в Китай по транзитной визе, потому что делать визу сейчас в Камбодже как-то очень сложно. Нужно ждать, записываться, перезаписываться. К тому же они дают визу всего лишь, максимум мне давали последний раз на полгода, и то она была всего на 2 входа. Ну, короче, очень много заморочек, поэтому я принял решение, что я полечу через Бангкок транзитом. Ну, точнее, сначала я лечу до Гуанчжоу, потом с Гуанчжоу лечу до Бангкока, из Бангкока возвращаюсь обратно в Пномпень. Шел паспортный контроль, немножко заморочек был, опять же, с получением транзитной визы. Проходил в разных городах, просто в Гуанчжоу я на транзите еще ни разу не был на таком, именно на безвизовом. Вот. Ну, в общем-то, они мне задали вопрос, как ты так с Камбоджи, сначала в Гуанчжоу, потом в Таиланд. Я говорю, ну вот у меня вот такой билет. Да, кстати, если вы прилетите в Гуанчжоу, из Гуанчжоу можно просто сразу уехать даже на метро в любую часть города. Вот здесь станция метро, и можете сразу уехать, если вам нужно, на метро. В Гуанчжоу я приезжаю как еще в один свой дом. Сейчас пойду пообедаю и пойду схожу на рынки. На рынке одежды посмотрю, что продается. Я вам эту улицу снимал, она вот недалеко от этих больших рынков находится. Здесь сейчас время 14:30. Людей, правда, мало. К вечеру тут людей будет много. Так, мне нужно будет, вот этого гуся. Гусь. Какой вкусный гусь только здесь. Утки есть в Камбодже, а гуся в Камбодже не укупишь. Вот такой обед у меня, друзья. Ну, что-то гуся я взял совсем много. Ну, ничего, поем. Что не доем, значит не доем. Стоит он что-то около $8. Надо было брать на самом деле меньше. Стоило бы просто в 2 раза бы меньше. Стоило бы всего 4. Вот такой суп, вот такой рис. Это все вместе. Полкилограмма гуся. С голодухи. Возьму сейчас. Но он вкуснейший. Вкуснейший гусь. Тут готовят. Классное место. Вот здесь мой отель. Lilium S. Это улица Джанчжэнлу. Здесь, кстати, очень много вывесок на русском языке. Здесь, кстати, очень много разных компаний, которые занимаются доставкой в Россию. Ну и не только. Это, скажем так, наши конкуренты. Моей компании. Что касается конкуренции мы не боимся, потому что мы уже работаем очень давно. А многие компании, которые здесь есть, где-то когда-то закрывались, что-то у них случалось с перевозкой, они куда-то пропадали, поэтому мы уже, собственно говоря, работаем на репутации. А репутация в нашем деле, в логистике, это самое важное. Так вот уже, видите, тут упаковывают товарчик. Все надписи дублируются на русском. Здесь вот район тоже рынков. Но чтобы вы понимали, я называю рынком что? Вот это рынок. Вот этот большой торговый центр, в котором находится много всяких разных магазинов. И здесь вот в этом районе в основном китайские всякие бренды. Сюда приезжают люди со всего Китая и здесь закупают. Огромные такие торговые центры. В основном здесь вот одежда в этих торговых центрах. Одежда, где-то обувь есть, текстиль. Я, друзья, в свое время очень много занимался одеждой. И розничная сеть у меня была магазинов. И у меня была даже оптовая точка, у меня была и на Садоводе, и здесь, в Гуанчжоу, я торговал, и джинсы отшивал. Потому что опыт у меня такой достаточно большой. И здесь, на самом деле, очень много. Сейчас очень хорошая одежда, очень хорошего качества. Очень много. Главное только искать. Ну, есть, собственно говоря, что попало. Ну, нужно искать. Кому интересно, обязательно приезжайте. Тут можно и в розницу, и оптом все купить. Здесь вот сразу компании, которые уже отправляют по Китаю. Сразу одежду купили, и по Китаю уже груз полетел в любую точку Китая.
прям такие огромные офисы, такие большие склады и офисы здесь на отправку текстиля во все уголки Китая. В общем-то, Гуанчжоу — это самый такой большой центр, можно сказать, что текстильный, хотя есть еще и около Шанхая. Там тоже есть несколько городов, где также можно купить одежду и пуховики, в том числе Ханчжоу, там очень много тоже пуховиков продается, ну хотя пуховики здесь тоже делаются. Потом вот у меня друг живет в провинции Лаоянь, там тоже есть шубы и все. Здесь также рядом находятся обувные рынки, по обуви тоже можно все, что вам нужно по обуви найти. Хорошая, качественная есть обувь. Торговля. Здесь везде торговля, стихийная. Еду всякую продают. Здесь, как видите, можно всегда встретить иностранцев. Здесь очень много иностранцев, всяких разных иностранцев со всего мира сюда люди приезжают. Очень много с Африки, очень много наших соотечественников с бывшего Советского Союза в том числе. Да, и вот справа от нас знаменитые двухэтажные дороги Гуанчжоу. Он весь в таких дорогах. Везде двухэтажные, просто скоростные такие построены магистрали. Очень удобные. Если бы их не было, не знаю, как бы здесь люди ездили. Тут был бы сплошной бы коллапс. Вот это такой большой торговый центр. Он, кстати, сейчас открылся недавно после реновации. Он называется Хуймэй. Вот такое вот название у него интересное. Вот, друзья, вот у нас там прямо это шарик. И вот здесь вот эти все торговые центры. Вот, это, собственно говоря, Хуймэй — это в основном корейская всякая разная одежда. А вот туда дальше идет направо, туда идет часовой рынок. Вот, в общем-то, если будете в Гуанчжоу, то попадите сюда, на район шарика, и здесь можете что-нибудь себе приподкупить интересное. Привет. Да, вот тут подходят зазывалы всякие тоже, и по-русски тоже говорят, предлагают разные тоже услуги. Вот я поближе подошел к шарику. Вот этот торговый центр Киндо. Вот у меня здесь был магазин в свое время, когда я торговал оптом на весь мир джинсами, которые сам производил. Да, вот он, Хуймэй, открылся. Это только недавно, потому что еще когда я здесь был в октябре, он еще был закрыт. Еще была реновация. Друзья, я приехал в очень красивейшее место, которое находится в центре Гуанчжоу. В роликах я вам его еще не показывал, ну или показывал просто там издалека, но в это время я никогда здесь еще не был, вот, поэтому хочу вам сейчас его показать. Прямо находится в центре Гуанчжоу. Очень красивое место. Как видите, уже сзади меня просто потрясающе выглядит все. Вот Кантонская башня. Мы туда, кстати, поднимались. Есть один ролик про Гуанчжоу, когда мы здесь были с Эпи в прошлом году и поднимались туда. Обязательно посмотрите, кто не смотрел. Вот тут такая большая площадь, красивая, люди гуляют. Красота. Вот такая, смотрите. Здесь вот две таких больших башни. Я помню, когда вот эту башню еще строили, я только когда приехал сюда в 2010 году первый раз вот эту башню еще строили, ну а потом уже стали строить вот эту. Вот это вообще очень высокая. Ну вот здесь так можно погулять, пройтись вот туда к набережной. Сейчас пройдемся, посмотрим, как здесь. Конечно, очень красиво.
тут стадион у них такой большой. Я тут, кстати, был на концерте Backstreet Boys. Уж не помню, когда точно, но когда-то лет 10 или 15 назад даже. Да, друзья, здесь музей есть, вот он там за деревьями его особо не видно. Потом вот здесь вот есть библиотека такая большая. Смотрите, какое красивое здание. Библиотека. Можно сказать, что такой вот это культурный деловой центр Гуанчжоу. В Гуанчжоу несколько центров, но вот это один из самых такой основной. Чжуцзян Ньютаун. Очень красивый. В общем, друзья, если будете в Гуанчжоу, то обязательно посетите это место с такими красивыми зданиями.他1年是咋算的？是从1入职算还是？Да, кстати, такси здесь дешевле, чем в Камбодже на порядок. Гуанчжоу — город дешевых такси. Вот, друзья, я пришел в классное место. Здесь вот готовят прям потрясающий вкусный шашлычок. Уличная такая забегаловка, можно сказать, но очень вкусная. Вот, в общем, уже поднесли шашлычки. Но для меня, конечно, здесь рай. В Камбодже бараньи шашлычки есть, но они совсем маленькие. И там ценник совсем не гуманный на баранину. А здесь вот баранины много своей. В Китае много своей баранины. А это печень, друзья. Так, ну вот еще ребрышки подъехали. И почки. Уличная еда. Это супермаркет. А здесь разное уличное жарево. Лапшу вот мужичок делает. Фрукты продают. Очень аутентично. Какую-то курицу жарит мужик. Все время что-то новое тут видишь. Вот это устрицы у них, они жареные с чесноком. Друзья, вы подумайте, может быть, зачем я вам тут Гуанчжоу снимаю? На самом деле транзит через Гуанчжоу, допустим, из России, достаточно удобный и дешевле, чем через Бангкок. Тем более можно выйти безвизово. И я думаю, вам будет интересно посетить этот город. А вот так, друзья, готовят знаменитые гуандунские роллы.
Мы, кстати, часто в Камбодже ходим в этот ресторан, где их делают, а здесь их прям делают на улице с креветками и с яйцом. Вот такая тут машина целая. В общем, друзья, если где-то увидите такую гуандунскую еду, это роллы рисовые с яйцом и с креветкой у меня. Потрясающе вкусные. Рекомендую. Ну и, как всегда, вот китайский напиток. Такая уличная еда здесь. Вон там у женщины даже машинка швейная, она там что-то шьет. Вот такая вот здесь атмосфера в этом районе Гуанчжоу. Очень такая интересная. Вот такой интересный ресторан с матрешками. Зашел тут в ресторан северной кухни у нас на районе. Вот видите, все написано по-русски, дублируется. Свинина, говядина, вот такие вот блюда интересные. Но я заказал себе одну говядину. Вот, допустим, копченая курица. А вот, друзья, мой такой обед. Это яйца и вот такая говядина. А у нас вечер в Гуанчжоу, прошел дождик. Я вышел из бани, про эту баню много раз рассказывал. Обязательно, если будете в Гуанчжоу, обязательно посетите эту баню. А я сейчас вот немножко прогуливаюсь по набережной. Погода просто потрясающая. Уже не вся иллюминация работает. Когда здесь работает вся иллюминация, когда все светится, очень красиво. В Гуанчжоу очень много набережных. Чистота везде, свежий такой воздух. 谁未有一些卡空影生事？谁能預計後果？誰未有假些舊恨失望？一點點望生錯，誰未有假些得不到的夢？誰人負你負我多？誰願意假些為了十？ Очередной день. Приехал здесь в район Тяньхэ. Тоже можно сказать, что это прямо рядом с центром. В один торговый центр. Сейчас скажу, вам покажу. Вот так здесь чисто и красиво, как видите. Тоже высотные здания. Тут есть несколько торговых центров прямо вместе больших. Если вам что-то нужно будет купить, вы всегда можете здесь все найти практически. Да, друзья, в центре можно здесь погулять, гулять и гулять. Все красиво, как видите. Все зелено, чистота везде.
Красивый город Гуанчжоу, но очень контрастный тоже. Мы с вами еще заедем, я вам покажу, вам еще есть места такие, тоже специфические. Это, конечно же, центр, да, тут в центральной части все у них здесь. Смотрите, как торговые центры, народ гуляет. Ну, а я купил себе обувь, и нужно сейчас обязательно попасть в ресторан, где поесть самую вкусную рыбу. Я уже эту рыбу показывал в нескольких роликах, но вот тоже всем рекомендую. Китайское прекрасное, вкуснейшее блюдо. В этом торговом центре у них океанариум есть, а мне нужен вот этот этаж. Вот здесь 3F. Где-то здесь находится этот ресторан. И, наверное, там будет очередь сейчас конкретная. Людей столько, вообще много. Ну что, возьмем, будем ждать. Смотрите, это вот очереди в рестораны, люди ждут. Сегодня еще суббота, выходной день, время обеда. Так, надо найти мой ресторан. Вон мой ресторан, но он закрыт, друзья. Почему-то. Почему-то он закрыт. Это, конечно, печаль. А я ехал специально для него сюда. Здесь прям в торговом центре на 8 этаже вот такой салон, это Huawei. Вот эта, кстати, модель у них новая, большая вышла, М9. Очень интересный автомобиль. Он как и гибридный есть, так и электрический. Ну вот тот поменьше, это 7-й. Тоже интересный. Вот, друзья, я опять приехал в этот район. Вот она, кстати, библиотека. Никогда от нее так близко не был. А я иду искать мой ресторан, потому что я здесь видел тот же ресторан, когда гулял здесь вечером. Может быть, вы скажете, что у тебя такой за фанатизм, но дело в том, что на самом деле такой рыбы много где здесь есть, вот именно это блюдо, но оно только вкусное не во всех местах. Так, вот это библиотека. Днем здесь тоже многолюдно. Суббота. А вот там прямо, не знаю, видно вам или нет, немножко похож даже на какую-то космическую тарелку. Там у них оперный театр. Здесь вот очередь за какими-то цветочками, такая большая. Здесь большой такой фудкорт, или как его по-другому назвать, не знаю, но место, где очень много всяких разных ресторанчиков и едалин. Здесь, в общем-то, самые популярные блюда тут в этих ресторанах есть, которые популярны в Китае с разных регионов этой огромной страны. Китай, если вы не знаете, это страна с огромным количеством национальностей, много народов, разные языки.
Так что у них только один основной язык, это вот путунхуа, который китайский, это самый основной. А вот даже здесь, в этой провинции, здесь есть гуандун. Так, по-моему, это вот она, это фиш. Да, вот она, это моя рыба. Так, друзья, у них меню, вот нужно сканировать в Вичате. Сканируешь и смотришь меню на телефоне. Вот такое у них электронное меню, сам выбираешь. Мне придется большую тарелку брать, потому что маленьких у них нет. Половинку не заказать, но ничего. Главное, поем. Вот такой чай у них дают, он бесплатный. Вкусный, китайский. Ну вот и принесли рыбу. Я про нее уже много раз рассказывал. В Пномпене мы такую рыбу хорошую не можем найти. Хотя китайцев там много. А здесь вот все по правилам. На самом деле тут вот рыба, капустка вот эта. Еще там, что там у нас еще есть. Да, по-моему, больше ничего нет. Я помню, там можно было что-то еще заказывать, но мне этого и так достаточно. Посмотрите, какая огромная порция. Вот эту рыбку всю съем. Наверное. Да, еще я заказал куриных лапок вот таких. Тоже очень вкусные. Что, приятного аппетита. Друзья, если будете в Гуанчжоу, обязательно попадите в этот ресторан. Локацию я скину, кому нужно. Я еще не сказал, может быть, про вкус. Вкус она такая кисловатая. Она такая кисленькая такая. Чуть-чуть островатая, вообще не острая. Так что вообще, бомба. Просто я рад, что добрался до этого ресторана. Вот так мне повезло, я попал даже на фонтан. Я сейчас еду в отель, вечером у меня встреча по работе, и потом пойдем еще в ресторан. Ну, в ресторане, наверное, вам тоже покажу. Наверное, вы скажете, что я уже задолбался своей едой. Ну, в Китае это еда и бизнес, и еда все время так. 谁能預計後果？誰未有假設？舊恨失望，一點點望生錯。誰未有假設？得不到的夢，誰人放？ Да, кстати, вот обилие китайских автомобилей, именно китайского производства, новых вот этих, конечно, топовых. Вот это Зикер какой-то, не вижу какой. Ну, вообще так полно. Очень много стало прям. Вот Xpeng тоже новый. Тоже красивый автомобиль. Вот Aeon. Ну, много автомобилей. Вот BYD. Вот какой-то непонятный вообще китайский. Вот опять BYD. Ну там вот дальше стоял Toyota. Ну вот я в такси тоже еду в каком-то китайском автомобиле. Вот. Китайского производства. Ну вот, друзья, я вернулся в район рынков одежды. Здесь совсем другой колорит, как видите. Мешки всякие. Магазины, грузчики. Дорогие друзья. Давай еще раз. А? Еще раз давай. Здравствуйте, дорогие друзья. Друзья. Приезжайте в Китае. Смотрите, это мой шеф подарили нам подарок. Друзья, это Сергей. Вот, друзья, это Сергей, кто не знает, Сергей был с нами в нескольких роликах, потому что мы, когда ходили за мебелью, вместе выбирали, смотрели. Да. Сергей у нас профессионал. И клиенты очень удовольствием были. Да, очень сильно. Поэтому приезжайте, смотрите, вам все рассказывать, показать. Сергей, ну расскажи, как жизнь в Гуанчжоу? Жизнь в Гуанчжоу прекрасная вообще. Это хорошее место. Международный город. Бизнес здесь вообще хорошо пойдет. Ага, понятно. И чистенько вот этот город. Ну, конечно, современный вообще. Клиенты приедут и все хвалят.
все любят. Все любят, да, это точно. Гуанчжоу все лучше и лучше становится. И машины еще лучше. Да, машины все, видите, какие электрические. Так, ну а мы уже приехали сейчас в то место, где мы будем ужинать. Я уже вам как-то снимал это, сейчас вам тоже, друзья, покажу очень интересный рынок морепродуктов. Hello. Вот здесь морепродукты со всего света есть. Даже камчатские крабы, как видите. Ну, очевидно, наверное, из России. Устрицы, креветки, рыбы всякие разные. Такой рай, можно сказать. Такой даже краб. Большой, интересный. Ну, короче, много очень разных видов крабов, да, что интересно. И вот, в общем-то, друзья, вот такой вот рынок большой. Здесь вот много таких всяких разных контейнеров. Ну, не контейнеров, как сказать. Здесь много разных вот таких магазинов. Так, а нам куда идти? Какой у нас там? Нам вперед, потом налево. А, ну пойдем, да, пойдем туда. О, краб. Это краб-стригун. На Камчатке мы таких ели. Так, вот уже готовые такие блюда будут заносить. Здесь внизу рынок, а вверху комнаты для ресторана. Вот, тут кому-то несут такое большое сашими. Вот здесь, получается, такие комнаты. А, вон там Витя. Я вижу Витю. Правильно. Ну, там Витя уже. Привет, Витя. Сюда, да? А вот она, наша комната. А ты что, один? Да, сейчас будешь. А жена где? На как болела, это не могу слушать. А, не пойдет, да, жена? 他吃那个中药，然后那个怎么说？ Ребята подошли. Аян с Мариной и с дочкой. Дашима. Привет. Ну, Дашима, у тебя какое вино? Интересно, прям сапирай, грузинское? Да. Во. Да. Вот у нас тут уже начинают еду подносить. Крабик тут. Сашими. А мы пиво. Немножечко выпиваем. Краб. Я просто чищу ее. Один вот такой продавали, по-моему, с нутеллой какой-то тоже 70 чем-то. Там смузи, да? Нет. 这更了都结冰了，但是我们以前还是有那个2度， так вот. 一天1万。 对，以前的有。 Друзья, Гуанчжоу – это город парков. И сейчас я вам покажу один из них. Очень интересный и красивый парк. Парк очень большой. Он находится недалеко от центрального ЖД вокзала. На самом деле, около центрального ЖД вокзала вообще огромное количество парков. Он здесь такой холмистый, он просто здесь очень огромный. Я хочу здесь дойти до самого главного символа Гуанчжоу. Сейчас я вам попозже его покажу. Подниматься нужно здесь в гору. Да, конечно, нашему Пномпеню таких парков просто не хватает. Так, я не здесь поднялся, мне нужно вот, где вот Five Ram статуя, где 5 кос. Мне нужно к ним, а здесь вот какой-то другой еще монумент. Ну, в общем, парк огромный, огромный. Здесь можно провести целый день, просто целый день гулять. О, вот, кстати, тут есть сейчас схема.
Давайте посмотрим ее. Я схему-то что-то не посмотрел сразу. Так, у нас, представляете, какой-то вот это огромнейший парк. Видите, люди здесь занимаются. Это Ушу. Все очень хорошо оборудовано. Вот туалеты чистые. Прям очень все качественно. 落下，山改变，片片离愁，犹如我心上。Так, ну вот я нашел самый главный символ Гуанчжоу. Ну вот он, главный символ Гуанчжоу. Вот эти вот козы. В аэропорту, кстати, вы тоже увидите. Этот символ, он тоже есть, если здесь будете. Ну, он там на картинах. Ну, жарковато, 30-ка. Я вот приподмок прям. Вообще. Здесь внизу вот есть сувенирный магазинчик. Обязательно хочу там пойти купить статуэтку вот этих вот коз. И тут вообще красивая статуя, прям красивая. Кстати, недорого стоит, 180 юаней. Это меньше $30. Я в Гуанчжоу приехал первый раз в 2010 году, и, конечно, он меня тогда уже впечатлил. Ну и даже сейчас он постоянно меняется в положительную сторону. Воздух стал вообще очень чистый. В основном электромобили сейчас. Такси все вообще электромобили. Автобусы электрические. В общем, игрушек здесь накупил. Еще и своим, опять же, взял. Прям много. Такие разные штуки. Недорого стоят. Вот такие вот всякие прикольные. 15-10 $. Да. Окей. Close. Так что сувенирный рынок здесь. И вот на верхних этажах много всяких сувениров, а здесь вот еще игрушек полно. Классное место, прям выбор колоссальный. Таких магазинов здесь прям куча. Вот такой тоже есть Гуанчжоу, друзья. Смотрите, какие у них дома стоят близко друг к другу. Таких вот домов тоже, кстати, много здесь. Не все, одни небоскребы, как говорится. Так, вот сегодня меня Аян пригласил к себе тут в гости. Вот меня тут уже угощают солянкой. Но самое главное блюдо — это вот это, Аян. Это что такое? Это казы. Это казы, да? Это наша конина. Это прямо из Казахстана, да, приехал? Да, прямо из Казахстана. Папа сам лично делал. Так, вот сейчас вот это вот. Я вот такие никогда не пробовал. Я пробовал, знаешь, такие вяленые у меня казы есть. А вот такие никогда. Вам нужно приехать, значит. Это вот то, что я дилетант. Вам нужно приехать и к моему папе прийти в гости. Это будет для него честь, а для вас будет вкусность. Да, выглядит очень аппетитно. Я даже нарезаю, видите, по-дилетантски. Ну нормально. Хорошо. Едем с Аяном на электричеством. Вот такой вид. Классный. Иногда делает вот так. Аккуратнее. У нас башня здесь. Как настоящие гуандунцы. Ну, конечно, вот этот вид вот на башне здесь вообще просто великолепный. Теперь
Ну и немножко метро, друзья, кто не видел. Очень понятное метро с хорошей навигацией, автоматы, все дублируется на английском. Я на метро сегодня не поеду, я просто здесь прохожу по подземному переходу. Так вам показываю чистое, хорошее метро в Гуанчжоу. 我对着天边星儿望，我对着故乡月儿望，思念心情像风中的流沙，彷徨的人把泪儿洒。